Первые наши упражнения. Мы берем ребенка под руки. Можно взять его одной рукой под грудь, но тогда неудобно дышать. Лучше взять его вот так, двумя руками э, под его руки. И сначала мы идем вперед, назад, вперед. Нужно, чтобы его спинка была горизонтально о воде, чтобы она лежала на воде, чтобы он не сидел, а именно лежал. Посмотреть, чтобы он не слишком был близко к воде, чтобы он не смог выпить воды. Следующее упражнение. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вот такие вот